Делаем погребальный костер для погибшего при родах котенка. Вот там он лежит в пакетике, малыш. Таким вот образом Мадукар положил веточки, чтобы здесь была дырочка. Такой веточный колодец. Сначала вырыли ямку. Вот этой вот бутылкой и палкой. Потом положили веточки по кругу. Мадукар положил бумажки, чтобы костер лучше разгорелся. Котеночка мы положим вот на эту вот упаковку от кефира сухую. Хотим спеть звук аум, чтобы, так сказать, притянуть позитивные вибрации. Местный пес за нами бегает, охраняет нас. Настроились на процесс кремации. Вот сейчас Мадукар уже разжег костер. Это значит, что скоро маленькое тельце котеночка будет предано, так сказать, земле. Апгрейжен наш костер, чтобы в него поступало больше кислорода. Технология называется Rocket Stove. Вот здесь получается такой канал, через который будет дополнительно снизу поступать кислород и давать топливо для нашего костра. Самый для меня эмоционально сложный момент — это момент, когда надо будет достать котеночка из пакетов и положить его в бумажку, потому что я снова увижу это маленькое тельце, которое умерло, даже не успев родиться толком. Костер у нас что-то плохо разгорается, точнее разгорается, а потом потухает. Благо тут повсюду солома, так что можно его нормально поддерживать. Мадукар, почему мы решили именно кремировать котенка, а не похоронить? Слушай, это сложный вопрос. Ну, я подумал утром, что я бы хотел, чтобы меня кремировали. И было бы странно кого-то просто закопать, когда мы можем кремировать. Да, а я вот, когда услышала эту идею, которая мне, честно говоря, даже в голову не приходила, почему-то сразу прониклась ей и поддержала. Ну, плюс тут еще много собак, они могут раскопать и съесть котенка, Да, его тело. это очень неприятно. Даже мысли об этом неприятны. И мне кажется, это в какой-то степени, наверное, экологичнее, потому что от него останутся максимум кости, и они просто будут лежать в земле, а так он будет лежать и разлагаться долгое время. Да, быстрее освободиться. Да. Все последние валью выйдут из его тела. Потихоньку готовимся к
тому, чтобы отправить тело котенка в костер. Я уже достала его из пакета. Все, тело котенка уже там, в костре. Сейчас главная задача сделать так, чтобы оно хорошо сгорело, чтобы остались только кости. Или вообще, конечно, будет классно, если и костей не останется, но это вряд ли. Так что надеемся хотя бы на то, что останется лишь скелет. Хороший костер получился. Я хоть немного согрелась, а то на улице было 5 градусов. А я одета достаточно легко. Солнце уже село. Все равно вылизывает. Да, Палыч. Это пес, который живет у нас под дверью. Он поранился, когда пролазил под забором. И сейчас он вылизывает свою рану. Что-то фигово видно. Это звучит как угроза. Я согреюсь, твой погребальный костер. Да. Пахнет как-то неприятно. Буддисты тоже кремируют после смерти тела. Будду тоже кремировали. И потом то, что от него осталось, прах и кости разнесли по миру и поставили ступы Будды. Я раньше думал, что ступы это стопы, типа, знаешь. Но это просто название такое мест. Сакральных мест. Ступа. Угу. Сейчас буду ломать палку. Палка успешно сломана. У нас кончаются дрова. Или они уже кончились. Переживаю, что тело не будет достаточно сожжено. Я думаю, все в порядке здесь. В углях очень большая температура, так что думаю, задача будет выполнена. Надеюсь. Ой, песик пришел к нам. Что, песик, пришел погреться? А какой миласок. Я сейчас размышляла о том, могла ли я спасти котенка, и вообще о том, что нужно было сделать, чтобы не допустить этой ситуации. Я виню себя за то, что он умер, потому что я принимала роды у кошки, но отошла на 30 примерно минут поесть. И когда я вернулась, она уже родила 2 котят, один из которых был мертв. Он был в пузыре, который кошка не лопнула. К сожалению, он задохнулся, как я понимаю, опять же. И я виню себя за то, что я не пришла раньше. Потому что если бы я пришла раньше или бы вообще не уходила, то я бы могла его спасти, как спасла следующих котят, которых тоже кошка почему-то не пыталась освободить из плаценты. Но она просто очень устала, как я понимаю. И поэтому ей было не до этого, она хотела просто отдохнуть. Тем не менее, уже поздно о чем-то сожалеть.
уже все произошло. Мы сегодня провели интересный вечер, погуляли, нашли новые интересные места. И вообще, как сказал Мадукар, когда бы мы еще смогли сделать погребальный костер? Возможно, все это было нужно только ради этого. Спи спокойно, малыш. Мы наконец-то закончили. Такая вот ровная поверхность осталась.